Друзья, я вас приветствую. Опять мы на станции канистра. 60 тысяч без 300 километров, поэтому делаем замену масла, замену масляного фильтра, замену топливного фильтра. Воздушный фильтр и салонный фильтр, естественно, я поменяю сам. Посмотрим, погода холодная в гараже, наверное, поменяю. Итак, что же я завтра с собой возьму на плановое ТО, но не официального дилера? Естественно, салонный, воздушный я поменяю сам. Картридж в топливный фильтр мы потом вместе с вами поменяем, когда снимем старый. Беру с собой топливный фильтр, неразборный. Беру с собой масляный. И беру с собой 5 литров Delphi 5В30. Синтетика, это еще с допуском, с нашим допуском. Почему Delphi? Да потому что просто на халяву мне тогда досталось. Я выкладываю всегда, когда я вижу какие-то вещи, которые заказываю для себя, я делюсь этой информацией, друзья, с вами, чтобы вы, если у вас есть желание, тоже могли приобрести эти вещи по более-менее дешевой цене, потому что сейчас времена у нас в финансовом отношении не самые лучшие. Кроме того, хочу проверить, не знаю, вот на заднем плане, видите, он Иван Иванович, не знаю, согласится он или нет, проверить такую теорию, может байку, может не байку. Если через верх менять масло, то есть масло отсасывателем, или как правильно, насосом, да, и залить, то у нас умещается 4,5, как положено по паспорту. Если снимаем через поддон, то прошлый раз, ну, да не прошлый, уже пару раз я замечал, что 4 литра всего лишь влазит и все. Пока я вам тут показывал артиклы, процесс идет вовсю, уже булькает что-то. Масло-то сливается в эту емкость, насколько я понял. Сколько примерно минут занимает? Зависит от гостя. От УЗМ зависит. Вот от нее, скорость этого зависит от нее. Как правильно называется-то? УЗМ. А что это, расшифруй? УЗМ. Так, вот здесь у нас получается с этой стороны шкала. Вот она все остановилась, это значит все, да? Как бы, так, вот возьми. Щупиком пошевырять. И, по-моему, все, стало мертво. Иван Иванович, да ладно, хорош мучить, давай снизу посмотрим, да все. С помощью вот этого удлинителя накинул он. Как там правильно называется это? Коронка. Коронка? Вот правильно называется коронка, да, накинули на фильтр, коронка куда-то упала. И с помощью удлинителя открутили, все тогда удобно получается. Вот, это называется коронка. Или по-другому, съемник. Чтобы резиночка не сворачивалась, не закусилась. Не закусывай. Не закусилась, ну, не свернулась. Или закручивать, или он сам затянется, или подтягиваешь немного. Чуть-чуть можно. Чуть-чуть, да? Но не сильно. Достаточно. Когда будете менять, вот не забудьте вот этот фиксатор отщелкивать и потом защелкнуть. Поднимаем. Подходит момент истины. Сейчас скажем ой.
Хорошо, что тогда вырезали. Так, немножечко. Ну что тут? Это фигня. Ну и что тут? Ни о чем. В любом случае. Ни о чем. Ну сейчас проверим, сколько уместится у нас. Сколько зальется. Зайдет? Да, да. Так, пошел первый литр. Так, это четвертый, да? Да. Четвертый. Да что тут капли мы собираем? До завтра капать будет по капельке. Масло наливается потихонечку, отверстие маленькое, уходит медленно, поэтому если как вы в бензинках привыкли, вот я вам даже могу показать, как оно медленно уходит. Потихонечку, не торопясь. Так, 4 литра. Так, а давай проверим. А? Сейчас кипят, проверим. Щупиком. Сколько получится? 4 литра, как обычно, когда мы заливали. Здоров. Что получилось? Пока не видно. Пока еще не видно, да? Что думаешь, подождем? Стекет с этого, потому что через щуп заливается масло. Так, что-то начало появляться, да? Вот максимум. Ну Чуть выше середины. Ну, чуть выше середины, ну и получилось что? Что получилось, что нет, 4 литра как заливалось, так и залилось. Еще грамм 200 надо залить. Зачем? Все, по максимуму был. Сейчас еще фильтр в себя возьмет. Все. Да, а то что я тебя учу? Ты всегда в прошлый раз тоже заливал по максимуму заливал? Заводим, остается 4 литра. Итого получилось, что в этот раз мы залили 4200. 400 пока. Это закрывали, все у нас стекло, все у нас стало хорошо. Сейчас проверим, что у нас с маслицем. Середина. Не видит. Ну, сейчас, дай пойму. Вот ровно середина, видно, да? Все, ровно, как должно быть. Великолепно. Завтра утром на холодную посмотрим. Завтра утром посмотрю на холодную. Опять какой-то небольшой стучок вот этого. Тросик не стучит. Теперь стучит вот этот теплоотражающий экран. Иван Иванович пытается придумать, что ж там на колхозе. Но понимаю то, что многие скажут, на скорость не влияет, на проходимость не влияет, но раздражает. А тем более, если я через недельку соберусь поехать, то очень мне не хочется, чтобы я 4000 километров слушал это постукивание на небольших. На скорости-то нет, на небольших кочках оно меня будет вымораживать. Просто вот постоянно вот с этим, вот мелочи, но они меня немножечко раздражают. Может, я не прав, покупай нормальную машину, тебя это раздражать не будет. Саморезом прикрутить к бензобаку. Жестокий вариант. Ну давай что-нибудь. Нет, ну давай вот. Ну что, неужто мы ничего туда и не закрутим? Вот он из-за этого, то, что открутилось, надо что-то вкрутить туда, да все. Почти угадал. Ну не саморез. Ну что-то думали, ничего другого не смогли, подобрали вон просто клипс пластиковый туда воткнули, да все. Другого что-то пока нет. Ну, как временный вариант, пока, я думаю, жестко хотя бы стоит сейчас, не стучит экран. Друзья, вы все видели.
Ну, я приеду, еще досниму, конечно, перед этим я вставлю, сам поменяю, воздушный вам покажу и салонный вам покажу, там ничего сложного нету. В одном из предыдущих роликов это уже было, можете посмотреть, промежуточно я делал. Хотите, я вам скажу, что у меня по работе получилось? Вы сейчас будете смеяться, но факт, я дал 600 рублей. Не верите? Сейчас я вам покажу. Видим, да, сумму? Да, тут тоже. Но здесь есть одна небольшая фишечка. То, что у меня замена масла прошла по акции. Ну и что, допустим, ну хорошо, за замену масла я бы отдал еще 500 рублей. Все, 1100 рублей. Да, 1100 рублей я потратил за все работы. 1100 и 3,5 тогда это было. Сейчас я не знаю, в какую цену. Я, конечно, постараюсь официально позвониться и дозвониться и вставить это все. По запчастям, естественно, конечно, все то, что я заказал в Мавико или по-другому Largus Shop, все это получилось дешевле. В описании увидите ссылочки, увидите цены. Все гораздо дешевле, чем делать у официалов. А сейчас время такое, экономить приходится на всем. Не знаю, как вы, дай бог, чтобы у вас все было хорошо и вы только богатели. Кто первый раз на канале, подписываемся, кнопочка здесь. Ваше мнение в комментариях, а лайки ставим, не стесняемся. Все видео на канале здесь, их больше уже 130. До новых встреч на канале и всех вам благ.